Я приветствую всех, кто заглянул на мой канал, всех, кому интересна тема Таро, тема предсказаний, тема обзора карт, тема гаданий, тема всего волшебного, мистического и таинственного. Я всегда рада поделиться чем-то интересным, что интересно мне самой. Сегодня я хотела сделать обзор колоды Таро. Эта колода называется Таро Висконти Сфорца. Несколько дней назад на страничках в Facebook и в Instagram я выкладывала фотографии этой колоды. И видеоролик, который меня очень сильно впечатлил своей красотой. Как известно, сейчас началась неделя высокой моды весна-лето 2021. И дом моды Dior представил всему миру еще одну красивейшую коллекцию, просто восхитительную. Завораживающие образы, костюмы просто волшебные. Там и стразы, там и дорогие ткани, и вышивки, и различные декоры, и перья использовались, и все это делалось вручную. Коллекция действительно потрясающая, очень красивая, богатая, волшебная. А вдохновением для создания этих образов стала колода карт Таро, именно эта колода Висконти Сфорца, и стала вдохновением для дизайнера, для креативного директора женской линии Марии Кьюри. Как известно, Мария Кьюри, так же как и основатель дома моды, сам Кристиан Диор, часто прибегали к советам карт Таро, без которых они практически не принимали серьезных решений. Особенно Кристиан Диор. С молодых лет он посещал известную в то время гадалку, которая предсказала ему очень многие события его жизни и помогала, наставляла, советовала, и он всегда следовал ее советам. И поэтому и Мария Кьюри, которая дизайнер женской линии дома Dior, она также обращается за советом к картам Таро, и она призналась, что и перед выходом ролика, который они сняли, в котором представили свою коллекцию, она обращалась за советом к гадалке, к картам Таро, и по поводу будущего дома Dior, и по поводу важных для них вопросов. Они уточняли для себя какие-то нюансы. Итак, дом моды Dior выпустил в мир свои новые образы в видеоролике под названием «Шато де Таро», «Замок Таро». Этот видеоролик есть в YouTube, его можно найти и посмотреть. Он действительно получился восхитительный, красивый, сказочный. Снял этот ролик итальянский режиссер Маттео Гароне, известный режиссер, лауреат Каннского фестиваля. Также я недавно смотрела сказку «Пиноккио», которую он снял. Мне очень понравилась она. Необычная постановка, правда, отличается она очень сильно от нашей постановки Буратино. Немножечко с другого ракурса она снята, но показаны тоже очень хорошо и качество героев, человека, и закон причины и следствия, и образы там, правда, такие немного галлюциногенные, но, в общем, сказка мне очень понравилась. Кому интересно, вы можете посмотреть. Режиссер Маттео Гароне. Итак, колода, которую вы видите, обзор которой я хотела сделать, это колода карт. Была заказана герцогом миланским Филиппо Мария Висконти и его зятем Франческо Сфорца. И получила такое название Висконти Сфорца.
Такие карты раньше изготовляли вручную. Эти карты, работа над ними была очень трудоемкой, потому что они изготовлялись из прессованного картона, потом покрывались лаком, потом сусальным золотом или серебром и расписывались темперой. То есть каждая карта была как художественное полотно. Она расписывалась, рисовалась вручную, писалась, вернее, вручную. Это были как маленькие произведения искусства. Поэтому стоили такие карты в то время очень дорого. Позволить их себе могли не все. Такие карты заказывались и изготовлялись либо на заказ какими-то коронованными особами, либо придворными какими-то особами, или приурочивали их к каким-то датам знаменательным, так как стоили они очень дорого. Поэтому и относились к ним, дорожили ими, их старались беречь, их бережно с ними обращались, и поэтому в Италии сохранилось порядка 15 колод, схожих между собой. Не во всех колодах сохранились все 78 карт, в каких-то только часть карт сохранилась. И они все получили обобщенное название Висконти Сфорца, потому что между собой они были очень схожи. Могли быть какие-то незначительные отличия в прорисовке старших арканов, младших, и, может быть, рубашка карт могла отличаться, но образы, особенно старших арканов, они были практически одинаковыми на всех этих колодах, поэтому их так обобщенно назвали Висконти Сфорца. Но у них есть небольшие отличия. Именно эта колода была создана, заказана этим герцогом Филиппо Мария Висконти в 1450 году, то есть скоро ей исполнится 600 лет. Но вот колода карт, которую мы видим сейчас, это перерисовка старинных рисунков. Где-то что-то дорисовали, какие-то карты подправили, где-то что-то, может быть, было стерто. Они же сохранились не в идеале. Вот. И несмотря на то, что этим старинным рисункам, гравюрам, картинам, я не знаю, как их назвать, картами их сложно назвать, потому что это очень красиво, это как произведение искусства. Несмотря на то, что им практически 600 лет, они не перестают восхищать своей красотой. И многие тарологи покупают их больше для коллекции, потому что это действительно мини-произведения искусства. Их можно рассматривать, любоваться ими. Они действительно завораживающие, и, может быть, именно поэтому они и вдохновили дизайнеров дома Dior создать образы, которые соответствуют этим арканам. Именно эта колода и аналогичные еще там в пределах 15 колод итальянские, они раньше назывались трифони или тароки, и использовали их не для гаданий, а для азартных игр. Они были в богатых домах, но их использовали как для азартных игр. Вот. Что еще я могу сказать об этой колоде? Вот именно эта колода, первая колода, наша современница, с тех давних времен, первая выпущенная колода была в 1988 году выпущена швейцарским издательством А.Г. Мюллер. Это известное швейцарское издательство, и компания US Games США. Эти издательства и сейчас издают карты Таро, и очень хорошего качества. И вот первую колоду выпустили именно они в 1988 году, которая была
подарены нашему миру. Вот. Лично моя колода, она была выпущена итальянским издательством Lo Scarabeo. Это известное тоже итальянское издательство, которое выпускает сейчас тоже шикарные колоды Таро. Она была выпущена в 1997 году. Скоро ей исполнится уже 25 лет. Но несмотря на это, карты просто в идеальном состоянии. Как видно. Они просто как новые. Вот, я хотела бы показать вам эти карты. Немножечко о них я рассказала. Хотела бы показать вам эту красоту. Это действительно восхитительные образы. Кстати, такой же фон в видеоролике представлен за некоторыми героями старших арканов. Аркан Шут. Так, чтобы не бликовало, я не знаю, как лучше показать. Это старший аркан Шут. Маг. Жрица. Вот именно эта карта тоже представлена в видеоролике. Шато де Таро. Императрица. Император. Иерофант. Влюбленные. Колесница. Правосудие. Здесь правосудие под номером 8. В отличие от классической колоды Уэйта, там это 11 номер. Здесь, как во французских марсельских Таро, здесь у правосудия номер 8. Отшельник. Колесо фортуны. А вот сила здесь под номером 11. В отличие от Уэйта, там это номер 8. Повешенный. Смерть. Умеренность. Дьявол. Башня. Звезда. Луна. Солнце. Суд.
мир. Младшие арканы здесь не прорисованы. Здесь только изображаются символы мастей различных и числовое количество масти. Я вам покажу их, но они тоже очень красивые. Туз мечей, двойка мечей, тройка мечей, четверка мечей, пятерка мечей, шестерка мечей, семерка мечей, восьмерка, девятка и десятка мечей. Карты двора здесь такие же великолепные, как и старшие арканы. Они прорисованы, они также сияют золотом, они такие же великолепные. Паж мечей, рыцарь мечей, королева мечей, король мечей, масть кубков, туз кубков, двойка кубков, тройка кубков, четверка кубков, пятерка, шестерка, семерка кубков, восьмерка, девятка, десятка, паж кубков, рыцарь кубков, королева кубков, король кубков, масть жезлов, туз жезлов, двойка жезлов, тройка жезлов, четверка жезлов, пятерка жезлов, шестерка жезлов, семерка жезлов, восьмерка жезлов, девятка жезлов, десятка жезлов, паж жезлов, рыцарь жезлов, королева жезлов и король жезлов. Туз пентаклей, двойка пентаклей, тройка пентаклей, четверка пентаклей, пятерка пентаклей, шестерка пентаклей, семерка пентаклей, восьмерка пентаклей, девятка пентаклей и десятка пентаклей, паж пентаклей, рыцарь пентаклей,
королева пентаклей и король пентаклей. Вот и колода Висконти Сфорца. Потрясающая, удивительная, золотая, красивая колода. Информацию я под видео оставлю по поводу видеоролика, по поводу того, как пришла идея снять его. Кому интересно, можно будет прочитать. Я благодарю всех интересующихся, всех, кто присутствовал, всех, кто смотрел это видео. Благодарю вас за просмотр. Кому понравилось, не забывайте ставить лайк. И до следующих встреч!